Эй, Делсин! Юджин, спасибо за помощь. Я нашел логово проводника. Сейчас туда зайду. Ой, нет, лучше не надо. Слушай, он проводник, который даже сам драться не хочет. Что он мне сделает? Нет, правда, не ходи Я туда. тебе потом отзвонюсь. Ладно, пойдем за новыми трюками. Так, значит, здесь и делают ангелов. Ау! Есть кто дома? Ау! Ладно, не то чтобы я этого... Что за... Ладно. Так, интересно. Опс. Ого, а он больше, чем я думал. Я тот, кто здесь живет. Ты вторгся в мои владения. Никто никуда не вторгся. Понятно? Мне просто нужна твоя сила. Зараза. Надо вернуться. Жилеты есть, людей нет. Куда он их дел? Можно у братика его спросить, что он там видел. Продолжение. Видел жилеты у тебя в подвале. Что стало с теми, кого унесли ангелы? Моим гостям уготовано спасение, а не страдания. Ух ты ж. Мне нужна твоя сила! Тебе нужно уйти. Да никуда я не уйду. Так, убегаем. Или не стоит убегать? А, можно подзарядиться, смотрите-ка. Стоп, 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 не трогай меня. Блин, не вовремя, наверное, соскочил. Был момент, когда я мог получить необходимую энергию. Забираем. Забираем заряд. Так, опять он меня гасит. Не так-то это просто, когда некому схватить меня и унести. О, ты можешь обрушить пол? Нифига себе. Так, куда это он? Да, здорово придумал. Так, ладно. Вот это вообще поможет, то, что я сейчас делаю? Ё-моё, лава. Ох, жарко как было. Так, полетел я туда, к нему поближе. На самом деле. Секунду. Обратно. Вот где здесь как раз заряды есть. Получил? Получил, но похоже, что недостаточно. Надо с этим завязывать. Так, а ну-ка побыстрее. Успел забрать? Успел. Шикарно. Yes. Получай. Снова все опускается. Вместо того, чтобы бить по этим ангелам, я трачу время на совершенно другие вещи. Ух ты! Так, ладно, давайте перемещаться. Тот, кто здесь живет. Надо же так себя назвать. Заправляемся. А ну-ка побыстрее. О, дымком можно еще заправиться. Снова работаем по ангелам. Но он опять все будет опускать. Естественно. Хотя бы сколько-то побил. О, я забыл. Ё-моё. Из лавы, Делсин, быстрей! Делсин, прошу тебя. Так, полетели. О, Да, с неоном как-то вредно для здоровья. сподручней было, если честно.
а у меня еще, знаете, что есть? У меня есть еще 2 ракеты. Вот так вот лови, раз. И вот так вот 2. Недостаточно. Так, неона уже поменьше стало. Ну, там, где можно зарядиться. Есть костер. Есть дым. Ритуальный, наверное, какой-то костер. Еще в тебя? Отлично. И я снова на штрафной скамье. Но я не уйду, пока не получу то, зачем пришел. Вот и я бы уже не успокоился. Вон, еще впереди есть мониторы. Ну что, начали? Мне наскучило твое общество. Так, снова собрался. Ракета. Может, Отлично. хватит уже прятаться за спинами летучих нянек? Не оттягивай неизбежное. Так, ох ты, блин. Так, луч или там что у него, ракеты? Ну, нормально так попал. Так, сматываемся. Вот у него вот эти ангелы делают ему защиту. Такую, причем неплохую. Отлично. А теперь работаем по ангелам. Давай, доставай их как можно больше. Все, проваливаем. О, костер. Эх ты. Давай, убирайся. Отлично. Но площадь вот этих конструкций все сильнее сокращается, и скоро, наверное, уже даже негде будет прятаться. О, кстати, спасибо за то, что тут можно спрятаться. Так, ух ты, 3 уже, да, у нас? Так, убегаем. Улетаем. Yes, и вот он. Еще один. Ну, скоро ему уже конец. Так, костер. Упс. Так, а ну, куда полетели пернатые? Но все равно хорошо. Так. Ага. И сюда бы долететь. Да долетим. Куда мы денемся? Вот уже даже вижу костерчик. Блин, а чё их так много здесь стало? Да блин, я попаду вообще или нет? Так, улетаем. Вот здесь можно прятаться. Yes. Но это уже агония перед моей победой. Сейчас я поближе, чтобы наверняка. Красотища! Так, поглядим. Ох ты, блин, тоже непростой, однако. Так. Еще. Ах. Так, пернатые, не улетайте. Улетели. Ну, там буквально-то осталось. Ух ты, блин. Да хватит уже лавы! Да, лава и правда надоела. Все. Одно попадание. И тебе конец. Тот, кто здесь живет. Yes, попал. Отлично. Пока.
школе я старался быть как все. Быть незаметным, невидимым. Но хулиганы меня все равно находили. От них не спрячешься. Я чувствовал себя человеком, только когда играл в Небесный Костер. Эта игра шла по моим правилам. Я мог вызвать ангелов, чтобы защитить невинных. И демонов, чтобы наказать задир. Но настоящий мир, он мне был не подвластен. Сначала я старался не обращать внимания. Но однажды они зашли слишком далеко. Когда приехали люди из ДЭС, они сказали, что заберут меня в другую школу. Школу для таких, как я. Особенных. 6 лет она подключала меня к своим аппаратам. Заставляла вызывать ангелов, но не давала им меня спасти. А потом авария. Это был мой шанс. Шанс наконец-то по-настоящему исчезнуть. Там, где меня никто не найдет. Но потом я увидел, как они хватают людей. Таких же, как я. Я знал, что она собирается с ними сделать. И я понял. Мы должны ей помешать. Делсин! Делсин? И опять эта хрень. Мне показалось, ты влип, но я и сорвался. Да, да, ничего, спасибо. Без тебя бы не смог. Хотя смог бы. И ты не поверишь, что я теперь умею. Знать бы только, что именно я умею. И ты избавил город от похитителя. Эй, полегче, не похитителя, он скорее спасатель. Делсин, послушай. Он хватал проводников на улицах. Против их воли. Это похищение. Сбавь обороты. Во-первых, спасибо за слово «проводники», а во-вторых, не будь скотиной. Слушай, ладно, я не буду с тобой спорить. Но для всех будет лучше, если он сядет в клетку. И снова выбор, склонить к добру или козлу. Мы поможем Юджину набраться смелости, спасая вместе с ним попавших в беду людей. Ты погоди пока здесь, на 2 слова. Я думал, ты как раз за то, чтобы не запирать людей без суда и следствия. Эй, обычно все так и есть. То есть ты отказываешься от своих принципов, когда тебе это удобно? Ну так давай, нацепи рыжий паричок и назовись Августиной. Может, на Хэллоуин? Лады. Тогда мы с геймером сейчас поболтаем немножко, 1 на 1. А ты нам не мешай. Ладно. Если что, я снаружи. Идет? О, и спасибо тебе за помощь. Без тебя бы я не смог. А нет, еще как смог. Да, во второй раз смешнее не стало. Ну что? Что скажешь, Юджин? Как насчет прошвырнуться по городу? Ты научишь меня своим игровым трюкам, а я научу тебя клеить девок. Спасем своих меченых братьев. Неохота. Мне здесь как-то спокойней. Да ладно тебе. Будешь торчать тут, играя в ангелов и демонов, тебе же ни одна девка не даст. Слушай, тебе решать. Только мы все можем жить там, в реальном мире. Но за это надо бороться. Если надумаешь, позови меня, ладно?
Надо опробовать новый арсенал. Новый арсенал. Плохое начало? Так, а что это за способность? Нет, так не годится. А как этим вообще пользоваться? Кто Что-то мне объяснит? стрёмно уже. Ну-ка, поглощу неон. Вот об этом я забыл. Ага. Не получается поглотить неон, наверное, дым тоже. Ерунда Так, какая-то. братишка, я скинул тебе новые координаты. Реджи, помоги мне. Я потерял все способности. Ни Юджиновской нет, ни моих старых. Что? Будь там, я еду. Нет, я тут у всех на виду. В паре кварталов отсюда есть один переулок. Я понял, подъеду туда. Да, надо разбираться с этим в паре кварталов. Ну вот сейчас как раз добежим. Я уже по привычке нажимаю ускорение, но он не ускоряется. Так, снова банда у нас тут, да? Аккуратно, надо держаться от них подальше. Блин, да полно тут этих банд. Эй, не трогайте меня. Так, ну, я Только уже вас сейчас почти не хватало. на месте. Отлично. Привет, зайка. Слава богу, ты здесь, Редж. Нужна Погоди, твоя помощь. стой. Говоришь, ты потерял все способности? Да, все способности. Ни дыма, ни неона, а Так это же геймерские... хорошо! Отличные новости, брат! Что ж тут хорошего, если за мной охотятся тысячи солдат Деза, а я как голый? Помни, мы хотели найти способ тебя излечить, так вот он! Ты больше не биотеррорист! Все, конец! Делсин, мы можем ехать домой. Домой? Слушай, ты старался изо всех сил, так? Племя знает это, я тоже. Чудо, что ты вообще выжил. Так вот, пожалуйста, давай завяжем с этим, пока не поздно. Скажи честно, ты на моем месте уехал бы домой? Безусловно. На твоем месте, да. О, Пусть Делсин. я булыжники в нее буду кидать, но я достану Августину. А так как мне бы не хотелось разыгрывать сценку про Давида и Голиафа, мне очень нужна твоя помощь. Так если ты уже принял решение, тогда зачем тебе я? Ну, если у меня есть шанс вернуть способности, то только через ретрансляторы. Конечно. Но, черт, Редж, без моих способностей мне его в жизни не вскрыть, так что... Мне вообще-то нужен не ты, а твой пистолет. Нет. Нет. Пистолет я тебе не дам. Не дам и точка. Ты... Черт! Но зато, возможно, я могу одолжить пару пуль. Спасибо. Я наверняка пожалею, что спросил, но какие новости? Ты лучше отойди подальше. Ну, надо на ком-нибудь испробовать. Нифига себе. Хорошо, что я отошел. Ну, может, в следующем будет что-нибудь стреляющее или там, ударяющее. Я тебе сообщу. Ну нет, я иду с тобой. Нет, не идешь. Я сам. Силой невидимости ретранслятор не откроешь, так что без меня тебе все равно никак не обойтись. Тем более, ты не знаешь, где он. Эй, Реджи! А ну-ка, постой. Ну, если выбирать одну силу, невидимость не так уж и плохо. А то, я подростком о таком, знаешь, как страстно мечтал. О! Все, закрыли тему. Он что, на нюх идет, на эти ретрансляторы? Ое, Вот еще он. один. Отлично, Редж. Заставь его расколоться. Ну,
Редж, пожалуйста. Спасибо большое. А мы посмотрим на начинку. Это было что-то похожее на клюшку для гольфа. Я надеюсь, потому что к нам на всех парах мчится Дес. Так, давайте подкрадемся. Видал? Просто обалдеть! У-у-у. Эй, я сказал, прячься! Красотища. Тяжеловат, правда, этот меч. Так, давайте-ка. А ну-ка, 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 кто-нибудь. Догнал? Нет, не догнал. Сваливаем. Ну вот и все. Разобрались. Еще, по-моему, парочка Реджи, ты цел? ретрансляторов не Порядок. помешает. Пойдем к следующему ретранслятору. Извини, это слишком опасно. Тебе со мной нельзя, дружок. Оторваться. Все, пока. Потерял меня из виду. Еще быстрее. Да. Итак, следующий ретранслятор у нас где? Где? Эй, помнишь меня? Я тот специалист по ретрансляторам. Ой, и звонок на второй линии. Юджин, это Далсин. Слушай, твои летучие друзья наверняка ведь проводили разведку местности, а? Да. Отлично. Помоги мне кое-что найти. Знаешь, такие светящиеся ящики, которые Дес везде расставил. Ага, сейчас. Один такой недалеко от тебя. Спасибо. Кстати, я видел на улице обижали подозреваемых в биотерроризме. Может, поможем ребятам? У меня теперь свой меч. Что скажешь, а? Меч вообще зачетный, скажи. Да не то слово. Ну так ты в деле? Нет. Давай без меня. Меня в долине смерти ждут ангелы 11 уровня. А, тогда, конечно. Отправляйся к ним.